Привет, дорогие друзья! Сегодня мы хотим вам рассказать о таком полезном для здоровья приборе, как ингалятор. Нам его подарили друзья из России, и мы им очень благодарны. Мы всей семьей месяц назад переболели. Началось все с насморка, который потом перешел в кашель. Обратились к врачу, он порекомендовал нам ингаляционную терапию и прописал лекарства. Мы поделились этой информацией с друзьями из России, и вот они нам его привезли. Берешь в руки коробку и чувствуется, что прибор качественный. Друзья нам цену не озвучили, но сказали, что за такое высокое качество цена приемлемая. Кстати, на коробке написано, что сейчас проходит акция, который действует по 31 марта 2019 года. Купив ингалятор Amrus, любой модели можно выиграть iPhone X и другие подарки. Хотели поучаствовать в этой акции, но оказалось, что это только для россиян. Жаль, конечно, ну да ладно. Давайте посмотрим наш подарок. Итак, ингалятор компрессорный Amrus модели AMNB 503, формула здоровья. Производитель Amrus Enterprises Ltd США. Прибор добротно упакован. Смотрите, какой яркий игровой дизайн у этого ингалятора. Очень похож на настоящую игрушечную машинку. Лечиться ребенку с таким ингалятором будет одно удовольствие. Вот еще один приятный сюрприз. У машинки открывается капот и багажник, и в них убраны все аксессуары. Очень удобно для хранения, ничего не потеряется. В комплект входит маска для взрослого, маска для ребенка, колпачок, дефлектор, чашка ингалятора для лекарственного средства, мундштук, фильтры, их 5 штук, и трубка компрессорная. Кстати, маски совсем не пахнут. А не пахнут они только у высококлассных приборов. Друзья, хотелось бы пояснить, почему некоторые приборы имеют резкий запах. Это из-за фталатов. Фталаты – это специальные добавки, которые недобросовестные производители добавляют в пластик, чтобы сделать его эластичным и дешевым. Фталаты имеют резкий запах резины или клеенки. Фталаты попадают в организм при вдыхании и при кожном контакте. Это очень вредные вещества, которые через несколько месяцев или лет, у кого как, вызывают проблемы с половыми органами, могут вызвать развитие сахарного диабета или даже онкологию. Поэтому отсутствие неприятного запаха у этого ингалятора – принципиальное преимущество, в отличие от других более дешевых приборов. Давайте теперь посмотрим, как пользоваться ингалятором. Мы ознакомились с инструкцией. Согласно ей ставим ингалятор на ровную поверхность, вытягиваем провод питания из его корпуса и предварительно смотрим, что выключатель питания находится в положении 0, то есть выключен. Все, можно подключать вилку провода питания в розетку. Присоединяем компрессорную трубку к ингалятору, а точнее под капот машинки. Похоже, нам придется частенько в сезон простуд заглядывать под капот этой машинки. В чашку устанавливаем дефлектор, наливаем лекарство. В нашем случае это 4 мл. На чашке есть разметка, специальные риски с указанием количества миллилитров, и поэтому очень удобно наливать нужную дозу лекарства. Закрываем колпачок. К компрессорной трубке подсоединяем чашку для лекарственного средства. Теперь нужно подсоединить к чашке маску или мундштук. Кстати, обратите внимание, в чашку можно налить от 2 до 10 мл, то есть можно налить как максимальную, так и минимальную дозу. Это встречается не у всех ингаляторов. Переводим выключатель с положения 0 выключено в положение 1 включено. Это понятно интуитивно. Обратите внимание, в фарах включаются красные индикаторы. Интересная задумка. Устанавливаем регулятором необходимый интервал времени работы ингалятора. Например, нам надо 5 минут. Надеваем маску. Затем нажимаем кнопку ON. Изменение цвета фар с красных на зеленый говорит о том, что прибор начал работать.
Если заболели 2 человека, то прибор используется поочередно с предварительной дезинфекцией аксессуаров в соответствии с инструкцией. Наденьте взрослую или детскую маску так, чтобы она прилегала к рту и носу. Далее можно спокойно заниматься своими делами. Нам врач порекомендовал использовать для ребенка только маску. Тубус детям нельзя использовать. Взрослые могут использовать маску в случае заболевания лор-органов. Тубус применяется, если есть заболевание бронхов и легких. Возьмите это на заметку. Кстати, время работы ингалятора можно изменять в любой момент, вне зависимости от работы прибора. Перед окончанием процедуры, согласно установленному нами времени, у нас это 5 минут, машинка подает звуковые сигналы, чтобы мы поняли, что ингаляция закончена. После этого прибор перестает работать. Фары переключаются с зеленого цвета на красный. Снимаем маски, переводим выключатель питания в положение 0, выключено, и вынимаем провод питания из розетки. После каждого применения или хотя бы 1 раз в день нужно проводить санитарную обработку ингаляционных принадлежностей. Мы очень довольны нашим подарком, так как теперь можно лечиться всем членам семьи. Катюша, будешь лечиться такой интересной машинкой? Да! Друзья, сегодня мы вам показали принцип работы нашего компрессорного ингалятора фирмы Amrus. Вещь действительно нужная и достойная. Если у вас остались вопросы, то пишите их в комментариях. И кому понравилось видео, ставьте лайки. До скорого, друзья!